предпринимателей. предприниматель. Я надеюсь, что когда работе и ИГАИ подключится, даст свои профессиональные рекомендации по а, размещению автостанций, а, имея, имея за цель, самое главное, обеспечение безопасности пассажира на всем а, отрезке. От посадки, от, от ожидания автобуса, посадки автобуса, время перевозки и высадки. А, Промышленная специфика. А, в последние годы стали э, возникать совершенно другие условия. Во-первых, изменилось развлечение, как говорят, ученых производительных э, сил. Да? То есть стали возникать новые предприятия на тех территориях, где их никогда не было. Ну, приведу пример, приведу пример э, например, крупнейшее швейное производство э, возникло, например, в рубежном. Да? Больше 600 рабочих мест есть, в Дубежане а, подтвердят. И там работают люди не только из рубежного, но и с окрестных а, сел. Их надо было привезти, а маршрутов нет. Не было, по крайней мере. Таких примеров масса у нас по области. Стали возникать а, шахты, например, угольные. На тех территориях, где их раньше не было, а, бизнес пошел в эту отрасль. Нужно тоже возить а, людей утром и, и вечером и так далее. Поэтому стали появляться маршруты и отвечающие этим потребностям. А старые при этом никто так уж сильно еще были причины связанные с тем, что в середине 90-х годов вообще куда-то делись автобусы в советского периода и карусы куда-то исчезли, а ничего только нового не появилось. Поэтому появились переоборудованные из грузовиков такие, значит, микроавтобусы непонятного частного происхождения. Потом появились уже и украинского производства, ну уже упрощенные на сегодняшний день модели, да а потом появились более как, высокого качества автобусы. Но... Нами было направлено в 14 городов Луганской области предложение по включению членов Совета предпринимателей в конкурсной комиссии по внутригородским перевозкам и пригородным перевозкам. Вот Из 14 городов положительные ответы мы получили только из 4. Это Ровеньки, Алчевск, Переварский, Красный Луч. Остальные города либо проигнорировали, либо дали нам отрицательный ответ, но в первую очередь по формальным причинам мы вам предоставим более подробную информацию будем просить помощи в налаживании отношений с местными властями Спасибо. Но, такую помощь я думаю окажем прямо сейчас коллеги обращаюсь к руководителям территории ассоциация предпринимателей это не кружок садоводов это структура которая выполняет важнейшую общественную функцию и представляет интересы огромного числа людей от которых зависит благополучие территории и государства. Предприниматели создают рабочие места. Они платят налоги. Они создают все то, что является для нашей страны жизненно важным, в том числе материальные блага. Поэтому чиновник, который тоже живет за счет средств предпринимателей, который зарабатывает и платит предпринимателям, должен относиться к предпринимателям как к своим работодателям и нести соответствующие ответственность. Поэтому, коллеги, не буду углубляться в детали, я немного осведомлен об этой проблеме. Пожалуйста, работайте с советом предпринимателей, так как это делает глава областного государственной администрации и цель областного совета. Ни на уровне не ни ниже. Выше приветствуются. Будем у вас учиться. Поэтому, пожалуйста, примите это к свете, не дожидайтесь поручения отдельных, а сделайте стилем своей работы. Спасибо.